от чекушки станет всем теплей. От пол-литра в небе радуга завьется. Приходи, товарищ, поскорей. И еще разочек мы с тобой нажремся. Тогда наверняка вдруг запляшет тоска. И Петрович запиликает, как скрипка. Вся тусовка у ларька начинается с пивка. Ну а дружба начинается с бутылки. Так давай же, мужики, после трудного дня накатим. И последнее бабло на любимое бухло потратим. Ой, да наливай,